Хотя бы раз. Признайся себе честно. Как давно ты меня разлюбил? Сколько слов неуместных и лестных, думая о ней, ты мне говорил. Как давно я пытаюсь себя обмануть, как давно я не вижу знаки, что уже разошелся наш млечный путь, а наш брак оказался браком. Не состаримся мы, как мечтали, не со мной ты будешь считать морщины. Эту радость у нас украли. Что ж, иди, до конца оставайся мужчиной. Мне, пожалуй, нужно поставить точку. Ты же видишь, я тебя не держу. Только как объяснить нашему сыну и дочке, что папа уходит в другую семью?